Добрый день, друзья. Меня зовут Сергей Анатольевич, я директор компании «Химсервис». Наша компания занимается поставками сырья и разработкой рецептур для лакокрасочной промышленности. Значит, сегодня я хотел ответить на один из вопросов, который регулярно задают. Так как его несколько раз задали, мы хотим сегодня на него ответить. Значит, суть вопроса в чем? Можно ли при отделке, при облицовке камина использовать гибкий камень, ну или эластичные акриловые штукатурки? С чем связан вопрос, чего боятся люди? Все знают, да, что акриловые штукатурки и гибкий камень — это термопластичный материал, то есть при нагревании повышается эластичность, и он становится липким. Ну, потом, когда все остывает, значит, все возвращается на круги своя, но вот сам момент нагрева — это не очень приятно для акриловых штукатурок. Значит, что хочу сказать, если камин собран правильно, сложен правильно, то внутри камина есть пожарная разделка, да, которая препятствует нагреванию облицовки. То есть весь камин на самом деле комнатной температуры. Если вы его отделываете акриловыми материалами, акриловыми штукатурками, гибким камнем, то с ними ничего не происходит. То есть совершенно спокойно, смело можно отделывать гибким камнем. Но в данном случае здесь у нас камин, тепленькая пошла, отойду немного. В данном случае камин сделан, облицовка камина из шамотного кирпича. Что здесь, какие нюансы есть в этом камине? Здесь тоже применены акриловые материалы, ну вот каким образом. Камин пропитан, не камин, а имеется в виду кирпич, пропитан лаком, который сделан на ультратонких дисперсиях. Задача этого лака, чтобы мы его не видели, но чтобы у нас водоотталкивающие свойства повысилась грязеустойчивость, потому что кирпич на самом деле очень пористый, да, материал, и обслуживать, мыть его, ну не то что сложно, ну как любой пористый материал, в общем, есть нюансы, чтобы грязь забивается, да, и чтобы с этим бороться, мы его на несколько раз покрыли таким лаком из ультратонкой дисперсии. Это чисто акриловая дисперсия с маленьким размером частиц. И вот за счет того, что размер частиц у полимера очень маленький, он глубоко проникает даже в такой материал, как кирпич. Он матовый, этот лак, то есть никакого эффекта мокрого камня, его фактически не видно, этот лак. Он присутствует, хотел сказать, в подкорке, да? Ну, прям как бы в подложке он немного туда впитался внутрь. Сверху пленочка есть, но мы ее практически не видим. Ну, гораздо легче его мыть, обрабатывать, он более грязеустойчивый, так не забиваются поры. Что еще из нюансов по этому камину? В предыдущем видео я уже говорил, что дом построил не Джек, а Александр Терехов, да? Это очень известный в строительстве человек, и, конечно, и в доме много приятных вещей, в том числе в камине. Он разработан, проект дома был таким образом, что под тем местом, значит, где строили камин, заранее на этапе проектирования был организован подвод воздуха, подвод кислорода. Может быть, я потом сниму маленько по-другому, чтобы посмотреть. Вот здесь у нас с каждого торца есть воздуховоды в камине, которые обеспечивают приточку свежего воздуха. Это помогает нам, значит, не дымить, камину помогает не дымить, а хорошая вытяжка идет, хорошая тяга и не выжигает кислород. Значит, воздух через трубу, которая заложена под фундаментом, проходит на наружную стену с изгибом, чтобы не было прямого попадания холодного воздуха. Он чуть-чуть подогревается, потому что пятно фундамента у нас теплое, и он более-менее теплый заходит в камин. То есть, с одной стороны, мы его используем как дополнительную приточку свежего воздуха, и по прямому назначению для кислорода, который в камин поступает. Значит, у нас еще такой нюанс, тут есть шибер, вот так вот выполнен в виде часов. Открываем, закрываем. Очень интересное решение. Давайте более подробно покажу вам отверстия, про которые мы говорили.
Вот как раз они обеспечивают хорошую тягу и отсутствие выжигания кислорода. То есть постоянно приточка кислорода, и в комнате вполне комфортно при зажженном камине. Да? Так, это вот у нас вот шибер. Внутри не очень красиво, но снаружи это достаточно прилично все выглядит. Это у меня средний сын Андрей рисует. Жена занимается игрушками. Ну, вот так вот. Ну вот, если я ответил на ваш вопрос, можно ли применять для отделки каминов гибкий камень, хоть в данном случае здесь нет гибкого камня, но на самом деле применять можно, если это кому-то интересно. А у нас есть действительно клиенты, которые занимаются отделкой каминов, которые применяют для облицовки каминов гибкий камень. Если у кого какая-то будет такая же бизнес-идея, совершенно спокойно применяйте и не переживайте. Нужно ли покрывать гибкий камень дополнительным лаком? Да, желательно покрыть, опять же для грязеустойчивости. Не обязательно использовать такой же наш лак, который здесь применен. Можно применить любой другой акриловый лак для внутренних работ, потому что здесь помещение у нас сухое и никаких сильных влажных нагрузок, ни фасадных, ни влажных нету. Поэтому можно применять любой качественный. Самый дешевый не берите, берите качественный. Любой качественный акриловый лак. Ну, на этом я с вами прощаюсь. До следующих встреч. Всего доброго.